Росіян готують до тривалої війни. Пропагандисти переконують населення, що знищать Україну впродовж 10 років. Про це пише американський інститут вивчення війни. Російські державні змі раніше тиражували заяву заступника голови Радбезу РФ Дмитра Медведєва про те, що Українська держава не існуватиме до 2034 року. Аналітики наголошують, що цей наратив підриває спроби окремих кремлівських чиновників припустити, що Росія готова вести пере. Переговор... переговори про начебто мир з Україною. Але водночас є і інша новина про те, що пише економіст. У Росії закінчуються запаси радянської військової техніки, а тому Путіна якраз зацікавить припинення вогню, може просто виторгувати собі хоче побільше за перші два роки великої війни. Росіяни втратили близько трьох тисяч танків і п'яти тисяч інших броньованих машин. Такі розвіддання наводять аналітики ресурси Орекс. Проте припускаю, що реальна цифра значно вища. Деякі навіть російські експерти кажуть, що здатність РФ будувати нові. Танки чи БМП, або навіть ремонтувати старі ускладнена отриманням комплектуючих. Ми ж розуміємо, що запаси на російських складах не гумові. То де ж та межа? Які ресурси по техніці має Росія, і що зрештою ми повинні зробити, аби кардинально переломити ситуацію на фронті? Розбираємося далі з військовим експертом Давидом Шарпом. Давид, я вас вітаю! Добрий день. Отже, The Economist робить висновок, що до кінця 2024 року армії РФ ймовірно, доведеться змінити свою позицію на більш оборонну, а не наступальну, і це може стати очевидним вже до кінця цього літу. Наскільки реалістичний такий прогноз, і чи дійсно Путін зацікавлений в припиненні вогню? Давайте начнем по поводу технических возможностей. Дело в том, что в самом деле советские запасы, запасы советской техники иссякают. А мы сейчас говорим в основном о бронетранспортерах, БМП и танках. И в этом отношении важна, конечно же, артиллерия. Так вот, они, конечно, иссякают, и кое-где, видимо, можно заметить ту самую границу когда ситуация для России изменится значительным образом. Более того, украинские источники, причем очень даже связанные с ведением боевых действий, подчеркивают, что вообще уже достаточно давно наблюдается дефицит техники у россиян. Например, как раз именно в категории БМП и бронетранспортеров и используется нецелевым образом вообще не бронированная техника либо другая бронированная техника также недостаточно целевым образом например тягачи МТЛБ ММ однако нужно все же делать различие между тем что хочет Путин или может хотеть Путин и дефицитом техники Путин озвучил свои пожелания прямым текстом совсем недавно. Причем он это э, потрудился сделать именно лично, не через пропагандистов, не через Твиттер Медведева и через э, тому подобные источники. И он обратился к Украине вполне с ультимативными, с ультимативными предложениями отдать значительную территорию, в том числе и на Правобережье Украины, без того, чтобы ему он даже и близко мог ее захватить в обозримой перспективе. На мой взгляд, когда лидер делает подобные заявления, это показательно. Это может, конечно, быть отправной точкой для переговоров то, что это он так считает. Но с другой стороны, он себе, так как именно это лидер заявляет, то он в заметной степени отрезает себе дорогу назад. Но представьте себе, что он даже после такого заявления через короткое время соглашается на э, мирное урегулирование, скажем так, просто по линии фронта. Это будет значить, что он отказался от очень важнейших важнейших своих требований, например, э, город Запорожье, Херсон и э, значительную часть э, Донецкой области. То есть мне, честно говоря, сложно представить вот такой, вот такой подход в переговорах. Наоборот, это выглядит, вот такого рода заявления напоминают мне заявление э, предшествующей большой войне, когда он направил ультиматум НАТО. Не для того, чтобы НАТО его выполнило. Было очевидно, что НАТО не выполнит, а наоборот, показать, что раз вы не выполняете наши требования, то мы продолжаем войну. Вот для меня именно так выглядят требования Путина, озвучены им в открытую. А это говорит о том, что в ближайшей обозримой перспективе они вроде как, по моему мнению, войну продолжать собираются, чтобы заставить, чтобы и добиться каких-то успехов на поле боя, и заставить Украину пойти на уступки. Теперь по технике, что называется? По технике. Ситуация такова, что дефицит ее в заметной степени на лицо, и он будет увеличиваться при при подходе, когда Россия несет большие потери. Но дело в чем, что последние много месяцев э, Россия, а даже иногда и больше Россия на очень многих участках фронта наступает без особого использования бронетехники. То есть она ее использование вторичное или третичное. Здесь я опираюсь на очень осведомленные непосредственно с мест событий украинские источники. Наступление ведется благодаря пехоте в основном, при поддержке артиллерийского огня, артиллерийского минометного огня, ну и, естественно, в какой-то мере авиации и обеспечением разведывательной ударной работы дронов. Это, конечно же, такой подход, он, мягко говоря, не идеален с военной точки зрения, он приводит к большим потерям в живой силе. Но в целом, вот в рамках тех российских усилий сплошного нажима или почти сплошного нажима с поиском слабых мест и какого-то продавливания, он относительно работает. Естественно, не на, не на те результаты они надеялись, которые получили. Они надеялись, что кое-где фронт рухнет в достаточно серьезной степени. Но они наступают таким образом и могут это продолжать, пока у них хватает запасов артиллерии, то есть стволы артиллерийские, снаряды и что главное вот этого вот личного состава, который они мобилизуют, будь то ну в Африке и в Азии это небольшая часть, а в основном среди собственных граждан, которые идут на контракт. И вот на мой взгляд главное в российских возможностях наступления упирается в два момента: наличие отсутствие снарядов артиллерийских стволов, это первое. Второе, ну дроны, естественно, очень важно, но это вспомогательная, вспомогательная составляющая и личный состав. В тот момент, когда у них э, потери будут превышать пополнение, то тогда наступление начнет угасать естественным путем, либо у них станет э, на повестке дня необходимость мобилизации. Ну щодо мобілізації, чи дійсно вона буде як про це пишуть так само іноземні змі? І також була ще новина, що Росія, нібито, шукає способи, як затримати своїх громадян всередині країни, аби ті не тікали. внутри внутри страны безусловно мобилизация мобилизация это очень проблематичный И прошлая мобилизация доказала очень проблематичность внутри политической точки зрения для путина шаг одно дело когда идут по своей воле по финансовым, а изредка по идейным соображениям идут воевать, это одно. Другое дело, когда любой гражданин оказывается, что называется, под угрозой призыва на фронт, это приводит к очень э, негативным для власти э, последствиям, в том числе массовому бегству людей из страны, или попыткам, попыткам бегства, недовольству, причем в том числе иногда в открытую выплескивающую. То есть, в общем, это очень и очень проблематично они пытаются ее избежать э, всеми силами. Кроме того, есть еще один момент, что если мобилизовать много людей единовременно, а это в принципе желательно, то желательно тогда, с этой точки зрения, достаточно быстро, кроме того, что при их помощи Маршева пополнить части, где дефицит личного состава, нужно же еще и создавать новые части соединения. То есть нужно единовременно экипировать, вооружить множество людей оснастить их техникой, а главное, чтобы как при создании новых частей нужны специалисты военные, нужны командиры всех рангов от сержантов до генералов, и все это единовременно для больших количеств это крайне проблематично. Одно дело раз за разом постепенно месяц за месяцем набирать людей, пополнять э, проредевшие части, а так же потихоньку создавать новое, а другое дело единовременно и много. И по сути с этими людьми, вероятно, будет и нечего делать, если их даже набрать сразу. То есть это проблема. Мы э, неоднократно, журналисты, эксперты, аналитики, беседовали насчет, будет, не будет в России мобилизации уже достаточно долгое время. Я думаю, что, э, я думаю, что если варианта, тут два. Если российское руководство решит э, амбициозные какие-то цели реализовать. Не важно, насколько они реалистичны, но вот решит, что нам нужно захватить какой-то значительный э, участок территории, значительный участок территории, нынешними темпами и подходами это не получается. В этом случае мобилизация возможна. Второй вариант, если они чувствуют огромные проблемы в обороне, как это было в 2022 году, но сейчас это менее релевантно, об этом сейчас украинская армия не наступает, и это не стоит на повестке дня. И вариант номер три, когда месяц за месяцем, то, о чем я говорил, контрактников начинает не доставать, даже вот для нынешнего подхода, когда давить потихоньку, но постоянно и на ряде участков свидетельство того, что охранник-контрактников не очень-то много и что это не какая-то вот стабильно хорошая ситуация есть. Во-первых, наем иностранцев второго сорта, ради которых готовы иногда даже портить с другими государствами отношения, тащить их из-за границы, обманывать бороться с тем, чтобы они потом не убегали, не говорили, нас обманули. Плюс сама по себе третья сортность людей, которые не приспособлены к климату, никакой мотивации, вообще не понимают, где они оказались. Ради этого, если бы не были очень нужны люди, не старались бы заниматься вот такой вот, я бы сказал, ерундой. Это первое. Второе – это повышение ставок авансов подъемных для тех, кто подписывает контракт. Мы все время наблюдаем в российских регионах повышение средств. Значит, людей идет меньше и меньше. Но чтобы это повлияло всерьез на ситуацию на фронте, важно, чтобы людей было меньше, чем больше, чем потери. Потери были больше пополнения на протяжении ряда месяцев. И вот тогда российская власть становится перед выбором. Сбавить темпы, проводить мобилизацию, отказаться от наступательных действий. Ну насправді те, що Росія закидує все м'ясом, це не дивина, і в такому разі, от ви кажете, що нам потрібно, потрібно аби знищували більше ніж приходить, так і ось в такому разі, ну допомога від наших партнерів вона надходить. Але ж знову ж таки була новина про те, що обсяг виробництва зброї ось цієї тріади Китай, Північна Корея, Росія він значно вищий. Ніж у всіх країн НАТО загалом, от якщо я не кажу порівнювати, але тим не менш, як це все впливає. Тобто, якщо допомога до України на фронт вона надходить досить таки кволо, але вона надходить, то там ланцюжок геть інший. Есть, есть нюансы очень важные. Во-первых, Китай, несмотря на то, что Китай помогает России, Китай, через Китай, России идет идут товары двойного назначения, контрабандные, в том числе находящиеся под санкциями, идут разного рода компоненты, вроде бы не военные, но которые позволяют России осуществлять военное производство. Это ингредиенты, это производственная база, все это так и безусловно, без Китая России было бы очень плохо. Я уже не говорю о том, что... За счет торговли с Китаем российская экономика получает конкретно с Китаем очень много средств. Однако оружие, непосредственно оружие, готовых снарядов, танков, стволов и так далее... Китай пока не поставлял России, насколько это известно, и Китай в этом даже не обвиняют. Ну, может, там по самым мелочам на чем-то ловили, на каких-то патронах или что-то такое. Так вот, поэтому китайское производство и китайские накопления на данный момент не имеют значения. Только если Китай вступит и тем более включится по полной, не дай бог, вот тогда бы в это сравнение было бы релевантно. Касательно Северной Кореи ситуация не такая страшная. Северная Корея, конечно же, дала России немало чего из своих запасов, и, возможно, у Северной Кореи довольно неплохое производство. Но, во-первых, мы не знаем данных о северокорейском производстве и объемах. Это я даже не уверен, что знают американцы и южнокорейцы. Уж больно это закрытая страна. В любом случае говорить о том, что север производство в Северной Корее сравнимо масштабами со всем Западом и тому подобным, тем более очень важно говорить по каким по каким э, наименованиям, например, арт снаряды или нет. Я не думаю, что там такие масштабы производства. Северокорейцы это важный фактор, иранцы тоже. Да, они добавили России запаса прочности, но я не думаю, что даже вместе с ними у России все прекрасно. Еще прошлым летом, когда было украинское наступление, сам Путин лично говорил о лимитах снарядах, у них еще до этого в знаменитых утечках Пентагона говорилось о том, что Россия днем с огнем пыталась найти боеприпасы по всему миру, в том числе у египтян ракеты Градом пытались купить за большие деньги всего несколько десятков тысяч ракет. То есть ради таких количеств собираюсь. Я не думаю, что прям кардинально все у россиян выросло с тех пор. То есть производство у них есть, они перешли на режим в заметной степени все для фронта, все для победы, но не все так ужасно. И главное, что не все иногда меряется количествами. Скажем, то, что у России условных снарядов больше, это понятно. Не обязательно просто сравняться с Россией по количеству. Важно, чтобы Украина получала достаточно или более-менее достаточно по своим нуждам. Это может быть меньше, но это может быть все равно, ну я не скажу прекрасно, но это может быть очень хорошо. Так вот, по снарядам Запад с горем пополам но ну, наращивает э, наращивает всерьез свои объемы производства вот прямо сейчас и к концу 2024 года, и тем более 2025 году. Были бы политические решения и политическая воля. Западу є що протипоставить зв'язки Україна Росія, Северна Корея? Ну а Китай, хоч і відноситься зв'язки, но поки все таки це не той случай, коли ми говоримо поставках оружжі, ще хотіла вас запитати, чи досягли росіяни своєї мети, чи змогли вони використати те те вікно можливостей, яке в них було для того, аби створити ось цю буферну зону. Трудно, трудно сказать. Дело в том, что когда сторона не озвучивает когда речь идет о закрытом обществе, и когда сторона не, не озвучивает в открытую своих планов, за редким исключением, сложно судить, ведь сложно стоп процентный ответ дать на, на, этот, на этот вопрос. Например, в кое-каких случаях, когда они озвучивали планы, например, демилитаризация Украины, хоть и сложно это расшифровать, но можно расшифровать как разгром украинской армии, чтобы Украины не было армии. Этого плана глобального они не достигли. Или, например, когда они говорят Освобождение ДНР-ЛНР. Вот, пожалуйста, ничего не достигли. Даже ЛНР им освободить, как они говорят, полностью не удалось. А Донецкой области тем более все далеко. Но вот касательно локальных наступательных операций буферной зоны, что тут можно сказать? Когда говорят о буферной зоне для Белгородской области, то по идее подразумевается ну, на протяжении всей границы Белгородской области. И в такую глубину на такую глубину, чтобы какие-то обстрелы тех или иных районов Белгородской области вести не могли. Однако, чтобы это произошло, нужно было начать наступление на всем протяжении Белгородской области. Они же его и не начинали на всем протяжении. То есть... Нельзя сказать, что такой план был далеко идущий. Глубже, допустим, они продвинулись бы еще глубже. Но и тогда украинцы все равно бы имели возможность атаковать Белгородской области те или иные объекты. Сложно сказать. Я могу лишь быть уверенным в том, что они задействовали не очень большие силы во время своего наступления, начавшегося 10, 10 мая в Харьковской области. То есть была задача отхватить какой-то кусок Харьковской области. Мне видится то, что они примерно плюс-минус то, что они хотели, они осуществили. Может быть, были цели более амбициозными, но тогда это было, честно говоря, наглостью. Если у них были более амбициозные цели, они не пытались задействовать еще большие силы, еще большие силы. Если этого нет, значит либо они очень рассчитывали на то, что украинцы не успеют, и тогда удастся имеющимися силами продвинуться больше, либо их расчеты были ограниченными. Видимо, захватить город Волчанск расчет был безусловно, это можно почти быть наверняка уверенным, это им не удалось, но важно отметить, что в общем плану, а тут правде надо в глаза смотреть, план обороны украинских вооруженных сил не сработал командование украинских вооруженных сил явно не рассчитывало, что вот так все пойдет, и не зря сняли командиров и даже расследование в уголовном порядке ведется, насколько я понимаю. Каковы были реальные планы российской армии, сложно сказать. Вероятно, вот та вот важнейшая составляющая для них отвлечение украинских сил с других участков фронта тоже присутствовала, и ее надо учить. Ну, я думаю, що вони сподівалися, що станеться якесь там диво, але дійсно важко сперечатися з тим фактом, що вони мали і мають досі перевагу в повітрі, приміром. Втім, я сподіваюся, що найближчим часом ця ситуація вона зміниться і в 16, і ті, можливо, ще французькі мір... міражі. Наскільки вони наближають нас до того, щоб операція по звільненню українського півдня загалом от стала можливою? Они, я бы так сказал, для того чтобы освободить украинский юг, должно произойти очень много очень очень важных событий. Значит, во-первых, во-первых, помощь Украине должна идти в больших масштабах бесперебойно и в больших масштабах Бесперебойно Я имею в виду, чтобы не было ничего подобного тому э, зависанию пакета помощи, который был в Конгрессе Соединенных Штатов, который очень сыграл очень отрицательную роль. И вот здесь кардинально важно предстоящее событие, а именно выборы в Соединенных Штатах и вообще помощь, решение о помощи Украине в следующем году. То есть это все увязано и тут будет очень важный момент. Будет ли спокойно и бесперебойно продолжаться помощь хотя бы в таких масштабах, как сейчас и либо э, несколько больших. Европейские страны, это отдельный разговор, они тоже должны придерживаться э, подобного подхода, чтобы можно было говорить о наличии достаточной материальной базы. И вот в этом отношении F-16, начало поступления F-16 очень важно. Оно добавляет украинцам возможность как я бы сказал, оборонительных, так и наступательных, но небольшое количество F-16 имеет небольшой вес. И большой вес имел бы вот в плане наступательного и оборонительного потенциала в целом вооруженных, вооруженных сил Украины имел бы, если бы украинцы целиком по мановению волшебной палочки получили воздушные силы западного типа. То есть вот целый этот механизм. А воздушные силы ⁇ это целый механизм, а не просто несколько самолетов или несколько десятков получили бы их вот так вот быстро и единовременно. К сожалению, это вообще невозможно. Что я имею в виду? Это не только самолеты, это различное оборудование, вооружение и системы, приданные к самолетам. Это большое количество самолетов. Это оперативный опыт, который набирается только в течение времени массы пилотов и наземного персонала, персонала управления контроля разведки. Это системы радиоэлектронной борьбы инфраструктура наземная, самолеты дальнего радиолокационного обнаружения, те, которые пообещали шведы, чтобы и умение взаимодействовать с ними и их функционал, самолеты заправщики, все это работающее как единый механизм в больших количествах на высоком уровне, все это создается годами с огромными усилиями кадровыми, материальными и иными, и Украина только вступила на этот путь тут не может быть каких-то коротких путей и каких-то подходов что через месяц пять-8 и поэтому значение поступления самолетов оно будет, но оно будет иметь локальный локальный характер и потихоньку нарастать по мере получения опыта и по мере, по мере получения дополнительных количеств. И еще один важный момент когда говорится о наступлении возможном украинском и освобождении юга или территории на востоке это конечно же и собственно украинские меры необходимо вот те поставки о которых я говорил F16 это маленький шажок вперед во всех всем что касается возможностей но украинцы должны обязаны в этом случае сделать извлечь уроки из событий 23 года Я имею в виду это планирование наступательных операций, это подготовка частей и соединений, которым планируется поручать очень сложное задание по преодолению обороны противника, подготовленной обороны противника. Это боевая подготовка, это комплектация армии, комплектование армии, кадровая политика, потому что везде... И это по украинским источникам известно. Были серьезные недочеты, были, и сегодня о них говорят. Например, если сегодня говорят о том, что до недавних пор, и в какой-то мере сейчас, не хватает буквально количеств военных на фронте из-за того, что запоздали с мобилизацией, то для обороны, то для того, чтобы идти в наступлениях, а количественный фактор вообще не должен иметь места. То есть здесь и количественно, и качественно все должно соответствовать амбициозным планам, которые ставят перед собой. Поэтому предстоит сделать очень-очень очень многое, щоб такого роду плани стали реальними, Це залежить і от партнерів України, і від самих українців. Ну очікує на нас досить турбулентний час. Давиде, я дуже дякую вам за ваш час і ґрунтовний аналіз ситуації. Давид Шарп, військовий аналітик, був гостем обосток. Підпишіться на наш канал, підпишіться на канал Давида в Ютуб. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це важливо для нашої роботи. На цьому ставимо крапку, і побачимось.